Меня зовут Панова Татьяна Сергеевна. Я председатель управления благотворительного фонда «Свой Буквально несколько недель назад к нам пришли молодые девушки, молодые, красивые, энергичные, со своими идеями, со своими желаниями. И практически с нуля начали делать очень интересные проекты. Это сухие борщи, это сухие супы, это все, что мы сейчас расскажем. Это происходило практически с нуля. То есть люди пришли без денег, люди пришли без какой-то поддержки, и мы начали все вместе потихонечку наращивать какие-то темпы. Сейчас это происходит очень в очень больших количествах. Многие приходят к нам, поддерживают. Есть желающие, которые приходят и говорят, я хочу тоже научиться. И сейчас мы расскажем более подробно, как мы это делаем, что мы делаем. Спасибо. Добрый день. Меня зовут Анна. Я координатор волонтерской группы Мазаринские увыри. Наш девиз у Бога нет других групп, кроме твоих. Поэтому наши руки плетут, вяжут, режут, сушат, шьют. Крое это руки наших золотых девочек. Сегодня вместе со мной пришли наши худесницы, чтобы наши воины были замаскированы, сыты и одеты, чтобы они были согреты нашим теплом, заботой и любовью. Мы плетем маскировочные сети, сушим овощи, изготовляем сухие борщи и сухой. И сейчас вот новые получается направления, еще сушим мясо. Значит, шьем балаклавы. По каждому направлению у нас есть координата. По направлению балаклав, Тонечка, сейчас она вам расскажет. Здравствуйте. Я координирую пошив балаклав с наступлением холодов возникла большая потребность именно в теплом, таком необходимой вещи, как балаклава. Мы попробовали, купили немного флиса, отшили первые партии, передали сразу же бойцам, получили отзывы, получили пожелание сделать изделие длиннее, чтобы оно закрывало, как шарфик. Сразу же, буквально через несколько дней, Купили оптом ткань, нашли руки и начали шить. Сейчас у нас уже отшито и передано на территорию более 300 балаклав. Порядка 200 у нас в работе сейчас находится все очень быстро. Работает у нас сейчас 12 женщин дома. Вот. Ну и наращиваем темпы, приглашаем всех присоединяться к нам. Спасибо. <true> no, I can make да? наших бойцов это на сегодня самая важная, одна из важных задач. Поэтому, когда в Украине началась философская программа по сушке овощей и изготовлению а, сухих смесей, мы тоже как мужчинцы. А согласно этой технологии, приготовление вот, первых блюд, ну, для этого нужно сбрать минимальное количество времени. Бойцу нужно иметь емкость, воду и пакетик с овощами. Начинали мы, у нас было всего 4 суши. Мы не понимали, где мы будем брать огромное количество овощей, потому что в процессе сушки ну, объем уменьшается в 10 раз. Мы не знали, где мы будем это хранить. Мы не понимали, где нам взять сухой лук и сухой чеснок, потому что невозможно это сушить в домашних условиях из-за резкого запаха. Мы не понимали, как мы будем это все упаковывать. Но у нас было большое желание это сделать. И была цель. И мы начали сушать. На сегодняшний день в нашей команде 10 сушек. У нас есть жители села Лосятин, Киевской области, села Покарпивна, Тернопольской области, которые привозят нам овощи. Более трех тонн овощей уже занесено в Киев. У нас есть фирма, киевская фирма Spice Land, которая предоставила нам сушеный овощ, сушеный лук и сушеный чеснок. У нас есть девочки, которые типографии, которые заработали макет и сделали этикетки. У нас есть волонтер, предприниматель из Винницы, который дал нам вакуум пакеты. Есть предприятие в Дарвинском районе, которое помогает нам с вакуум, вакуумацией. На сегодняшний день за месяц работы мы изготовили 500 пакетов и передали их воинам. В каждом пакете по 5 литров, рассчитано на 5 литров жидкости. Две с половиной тысячи литров вкусных супов и борщей, мы уже съели наши воины. Отзывы замечательные. И просят еще. Ну вот, краса. Добрый день, Татьяна. Мы группа Волонтера Матаринский Убыли с ноября месяца произвели балаклав 320 штук, сетки маскировочные 12 штук, Сухие борщи и супы 458 штук. Мы за этот месяц оказали помощь таким бригадам, как АУ, 95-я, 79-я, 93-я, 72-я, 41-я, 128-я, 1-й гаубичный, Киев-2, 3-я танковая, 23-я и 28-я. Мы оказали помощь Ирпенскому госпиталю, Белоцерковскому госпиталю, МВД на Выжгородской беженцам, переехавшим в Киев, передали детские вещи детдом в городе Счастье. К нам за это время присоединились волонтерская группа из города Василькова, 273-я школа на Корчеватом и церковь спасения Сабухова. Спасибо, присоединяйтесь, слава Украине! Нам не хватает ваших рук, присоединяйтесь к нам! и сейчас вы нам покажете, как правильно необходимо сделать сухой суп для того, чтобы его отправить да, весь процесс. Хорошо. возможно, у прессы есть вопросы. Да. Анастасия Стружка, социальная Украина, на канал. Скажите, пожалуйста, как можно вам допомогти, что самое потребное, и можно здесь координаты, но для простых людей. Расскажите. Нам можно позвонить, позвонить по телефону 098. <соединяем> можно нам позвонить по телефону 098 962 4430. Это телефон нашего координатора. Мы находимся в город Киев. Станция метро Позняки, конечная 8 трамвая, павильон номер 48. Мы работаем с 10 до 8 каждый день. А что вам потребно вот, на по, пункта, по там, э -э Нам, конечно, нужны прежде, прежде всего ваши руки, чтобы присоединялось. Чем больше присоединится, тем больше объема мы сможем сделать. Конечно, нам нужны сушки, нам нужны овощи. Нам нужны спонсоры, потому что э, все это нужно закупать. Основу для сеток нам нужно закупать. Нам надо покупать ткань для балаклав. Э, для вакуумирования нужно покупать пакеты. Э, ну что еще сказать? Ну транспорт, да. Транспортные расходы. Вот у нас получается, если бы кто-то мог помочь, мы э, собираем концерт сделать в госпитале МВД. И у нас есть группа, которая готова выступить, но нам надо перевести людей. Если да, транспортные услуги, то есть если кто-то сможет помочь, то, пожалуйста, будем очень рады. Это на субботу на 3 часа дня. Да?